Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас сегодня во Франкотеке. Как вы знаете, 16-18 апреля в Библиотеке иностранной литературы проходят Дни Марии Складовской-Кюри. И сегодня у нас в гостях Наташа Анри, писательница, историк, журналист, автор нескольких книг о Мари Кюри и ее сестре Брониславе. И, как известно, Мари Кюри – это фигура поистине мирового масштаба, и в организации сегодняшнего вечера участвовали несколько стран, как минимум 3. И прежде всего хотела бы поблагодарить Польский культурный центр, который этот проект нам представил, в частности, директора Дариуша Клиховски, также Центр франко-российских исследований, который явился соорганизатором, и он занимается развитием научных связей между Россией и Францией. И сейчас хотела бы передать слово господину Дариушу Клиховски, который подробнее расскажет о нашем сегодняшнем госте и о программе Мари Кюри в библиотеке. Добрый вечер. Спасибо большое, Маргарита. Всех приветствую от имени Польского культурного центра, от меня лично. Я очень рад, что Наташа Анри приняла наше приглашение и с нами здесь находится сейчас. У меня в руках есть книга Наташи Анри «Ученые сестры», но она на польском языке, «Ученые сестры». Книга о двух сестрах, потому что мы все знаем, кто это такой Мария Складовская-Кюри, а Бронислава Складовская-Бронислава-Дłuska, но это менее известно как бы, да, в мире. Я очень благодарен, всегда проекты рождаются в меня, как бы, когда я прочту какую-то интересную книгу, и тогда я начинаю думать, как можно было бы вот это все как бы, вокруг этой книги сделать, не только презентацию, а просто рассказать о людях, которые в книге речь. И после как бы, вот, чтения этой книги я подумал, что было бы хорошо пригласить Наташу и для презентации как бы, рассказа, почему она как бы, выбрала именно Марию Складовскую-Кюри и Брониславу. Так что я тоже хочу поблагодарить две организации, и Франкотеку, Центр Франкотека и Центр франко-российских исследований, которые партнеры этого проекта. И хочу пару слов сказать. Вот видите, как бы две тоже ситуации такие, два повода. С одной стороны, этот год в Польше это год польской науки, 2018 он объявлен как год науки, но Мария Складовская-Кюри, это можно сказать, что у нас как бы на первом месте абсолютно, если говорить о достижениях в науке, мировой науке. Второй повод, ну тоже годовщина в прошлом году была связана с днем рождения Марии Складовской-Кюри, но два хотя бы еще такие поводы. Книга Наташи Анри, она была выпущена во Франции в 2015 году, в Польше на год позже. И я, если говорить еще про самого автора, про Наташу, ну, я знаю, что это не только пишет про польские как бы, да, персонажи, как Складовский, а тоже выбирает очень известные имена среди женщин. Да. Сама выпускник истории на London School of Economics и Сорбонне парижской. И я еще то, что интересно узнал, что бабушка Наташи была женой известного австрийского композитора, дирижера Роберта Штольца. Это так я бы хотел подчеркнуть вот эту историю. И то, что для меня лично важно, что Наташа борется за права женщин. А может не так, что бороться, а показывает
как женщины боролись за свои права в 19 и 20 веках. Наташа, я вам предоставляю слово, пожалуйста. Bonsoir. Добрый вечер всем. Merci. Спасибо, что вы пришли. Merci. Спасибо. D'abord, je voudrais m'excuser de ne pas du tout parler russe. Извиняюсь перед вами, что я совсем не говорю по-русски. Grâce à Monsieur André, vous allez comprendre ce que je vais essayer d'expliquer. Я как переводчик помогу выразить ее мысли на русском языке. Je voudrais remercier Monsieur le directeur de l'Institut culturel polonais à Moscou, ainsi que toute son équipe, et Anastasia qui s'occupe de moi depuis ce matin avec beaucoup de patience et de gentillesse. Я хочу поблагодарить директора Польского культурного центра, который нас пригласил сюда, а также всю его команду, и Анастасию, которая с утра заботится обо мне. Et je voudrais donc vous remercier d'être là ce soir pour entendre cette histoire sur Maria Skłodowska-Curie et sa sœur. Благодарю вас всех, что вы пришли сегодня сюда, чтобы услышать эту историю о Марии Складовской-Кюри и о ее сестре. Marie Curie, nous, en France on dit Marie Curie, mais bon, alors pour les Polonais on dit Maria Skłodowska. Donc pour Maria Skłodowska-Curie, il était très très important de veiller à la coopération scientifique et culturelle internationale. Во Франции ее называют Мари Кюри, в Польше Мария Складовская. Значит, мы выбираем варианты, чтобы устраивал всех. Мария Складовская-Кюри. Во Франции очень интересуются последними польскими достижениями. Et Marie Curie a beaucoup œuvré pour la coopération scientifique internationale, notamment au sein de la Société des Nations après la Première Guerre mondiale. И Мария Кюри тоже очень много работала над международными научными связями, особенно после Первой мировой войны в рамках Лиги наций. Et elle croyait que la coopération culturelle et intellectuelle internationale pourrait faciliter la paix dans le monde. Она считала, что такие культурные и идейные связи в мире могут поспособствовать установлению мира во всем мире. Et je pense que c'est un des bénéfices d'avoir fait ce travail, d'être vraiment avec vous ici et comme vous ici, dans cette espèce de confiance que la culture et la science bien utilisées vont contribuer au bien-être de la planète. Donc merci de m'accueillir à Moscou, où je viens pour la première fois en plus. Что мы сейчас тоже занимаемся продолжением той деятельности, которую проводила Мария Кюри. Мы тоже как бы налаживаем связи культурные, научные между нашими народами, и сейчас это особенно важно. Voilà, alors Marie Curie, comme disent les Français, est très connue en France. C'est la personnalité historique préférée des Français encore aujourd'hui. Мария Кюри очень известна во Франции, она является до сих пор одним из любимых исторических персонажей. Elle est, comme vous savez peut-être, elle a été pendant longtemps la seule femme au Panthéon, qui est l'endroit qui reçoit les personnalités historiques les plus importantes de la France. Можно сказать такую вещь, что Мария Кюри это единственная женщина, которая представлена во французском пантеоне. Et c'est ainsi que les biographies françaises de Marie Curie racontent toujours un personnage très seul, une femme très austère, qui est comme ça en train de faire ses recherches à Paris de façon austère jusqu'à ce qu'elle rencontre le prince charmant qui est français et qui était Pierre Curie. И по как бы официальной биографии, потому что известно всем французам, кажется, что Мария была такой замкнутой женщиной, которая ограничивала себя во всем для научных поисков, пока она не встретила своего принца на белом коне Пьера Кюри. Alors, dans ses livres en français, il y a toujours une phrase qui dit « Elle rejoint sa sœur à Paris ». Но при этом всегда во французских книгах вы найдете упоминание о том, что она приехала в Париж к своей сестре. Alors là, ça m'a beaucoup intéressée. А я обратила внимание на эту фразу, задумалась. Parce qu'il y avait dans cette phrase, elle rejoint sa sœur à Paris, il y avait deux hypothèses qui sont importantes de vérifier.
quand vous allez aller voir un éditeur pour proposer un livre. Потому что в этой фразе содержалось сразу две интересные гипотезы, которые стоило обсудить с издателем перед началом написания книги. La première chose, c'est que si elle rejoint sa sœur à Paris, c'est que la sœur était partie avant elle. Первое. Если написано, что она присоединилась к своей сестре в Париже, это значит, что сестра первая приехала в Париж. Donc quand même, ça veut dire qu'elle avait eu ce courage avant. То есть она была бы как смелая женщина, она рискнула, покинула Польшу ради Франции. La deuxième chose, c'est que si elle rejoint sa sœur à Paris, ça veut dire que le lien entre ces deux filles est assez fort. Второй момент. Раз она приехала к сестре, это значит, что связи между сестрами были очень тесными. Donc j'ai cherché et j'ai trouvé que ce lien avait en effet été important, essentiel, toute leur vie entière. И действительно, когда я поискала детали их жизни, биографии, я увидела, что они сохраняли тесные связи на протяжении всей своей жизни. Et donc je suis très contente d'avoir réussi à faire ce premier livre, Les Sœurs Savantes, celui qui est traduit en polonais, où c'est toute leur histoire, du début jusqu'à la fin de leur vie. И поэтому я с большим удовольствием написал вот эту первую свою книгу о них, «Ученые сестры», или вот вариант на польском языке, «Ученые сестры», который говорит обо всей их жизни, от рождения до смерти. Je suis très contente de vous dire aussi que ce livre a reçu plusieurs prix, dont le prix Marie Curie 2017, qui a été remis par des scientifiques français, donc c'est un grand honneur. Также хочу упомянуть, что эти книги получили многие премии, в том числе премию Марии Кюри 2017 года, которая мне была вручена настоящими французскими учеными. Et par la suite, j'ai décidé de raconter la même histoire aux plus jeunes, aux adolescents. Et donc, j'ai fait celui-là qui est un roman pour la jeunesse. La différence, c'est qu'il y a des dialogues et que ça s'arrête beaucoup plus tôt que celui-là. C'est-à-dire, ça s'arrête avec le premier prix Nobel de Maria Sklodowska. И этот успех сподвигнул меня на написание более легкого варианта для молодых читателей, юношей, в форме романа, где я добавил диалоги, чтобы это было легче читалось молодыми людьми. И в связи с этим данный роман он идет от рождения до получения Нобелевской премии Марии Кюри. Donc je vais vous raconter cette histoire maintenant quand même. Ну, пользуясь случаем, я вам расскажу эту историю интересную. Donc les deux filles sont nées à la deuxième moitié du 19e siècle à Varsovie. Две сестры родились в Варшаве во второй половине 19 века. Au début, il y a 5 enfants dans cette famille Sklodowski. В семье Складовских было 5 детей. Malheureusement, il n'y a pas beaucoup d'argent à cette époque dans ces familles et le papa va louer une partie des pièces de l'appartement à des étudiants. К сожалению, материальное положение семьи, как и многих семей в Польше в то время, было не блестящим, поэтому отец сдавал несколько комнат у них для студентов. Et à cause du manque d'hygiène, il va y avoir des maladies et donc la grande sœur, celle qui était au départ la grande sœur, Sophia, va mourir du typhus. И в связи с вот такой ситуацией, что менялись многие там арендаторы, были проблемы с заболеваниями, и в результате старшая сестра умерла от тифа. Cet événement rend Bronia, de fait, la grande sœur. После этого Броня стала старшей сестрой. Et Marie est donc la petite dernière. On a fêté les 150 ans l'année dernière de sa naissance. Мария была самой младшей, и как раз, как вот сейчас упомянули, в прошлом году мы отметили 150 лет со дня ее рождения. Comme nous sommes à la milieu du 19e siècle, il y a aussi la tuberculose, et la mère des enfants va mourir de la tuberculose. Ici, c'est sa tombe à Varsovie. К сожалению, болезнь старшей сестры не была последней. Мама Марии тоже заболела туберкулезом и умерла. Ces événements vont faire que M. Sklodowski, qui est professeur de sciences physiques et de mathématiques, se retrouve veuf et seul avec ses enfants, et que Bronislava, qu'on appelle Bronia, va prendre en charge la maison. В результате получилось, что отец Марии, который был профессором физики и математики в университете в Варшаве, оказался один с детьми, и поэтому Брониславе
как ее звали, пришлось взять на себя обязанности матери. Alors, dans ces familles, on leur a appris quelque chose de très important, qui est que tu peux perdre tes possessions matérielles, mais tu ne peux jamais perdre ce que tu as dans la tête. В данных семьях интеллектуалов было такое правило, как бы правило жизни, что все, что ты имеешь, ты можешь потерять, но ты никогда не потеряешь то, что у тебя в голове. Et donc elles vont être informées par leur père qu'il faut beaucoup travailler à l'école. Поэтому благодаря вот такому настойчивому вниманию воспитания отцом своих дочерей детей, они очень внимательно и очень прилежно учили в школе. Et elles vont aussi apprendre que les sciences, c'est plus important que tout. И также он ему внушил, что самое главное в этом мире – это наука. Donc voilà, quand elles sont adolescentes, cette photo. Вот фотографии сестер, когда они были в юношеском возрасте. Alors le problème, c'est qu'elles veulent absolument faire des études universitaires. Но они настолько этим увлеклись, что поставили себе задачи обязательно закончить университет. Et que l'université est interdite aux filles. А в тот момент, к сожалению, университет был запрещен для девушек. Heureusement, une jeune Polonaise a inventé l'université volante. Но, к счастью, одна полька создала такой летучий университет, Où les jeunes filles peuvent avoir des cours clandestins, interdits, par des professeurs de l'université de Varsovie. где она создала возможность молодым девушкам незаконно, подпольно получать образование от преподавателей университета Варшавы. Donc elles sont très courageuses et c'est très dangereux, mais elles vont faire ça pendant quelques temps. То есть мало того, что они были очень нацелены на получение высшего образования, они еще и были и смелые девушки, потому что они решились на такую опасность подпольно получать образование. Je profite de cette histoire quand je suis avec des publics adolescents pour leur dire que il y a eu des générations où c'était moins facile qu'aujourd'hui et qu'il faut qu'ils reconnaissent ça. Я очень часто это повторяю, когда передо мной молодежная аудитория, чтобы им сказать, что были времена, когда было еще сложнее учиться. Voilà la petite famille. Donc à cette époque, on fait les photos dans un studio chez un photographe. Вы видите, что эта фотография сделана в студии, да, когда так фотография это было что-то такое знаменательное в жизни. Donc il y a une autre sœur dont je ne parle pas parce qu'elle n'est pas venue à Paris, qu'elle n'est pas devenue scientifique, elle est devenue chanteuse et puis ensuite institutrice, mais elle est restée à Varsovie, donc elle est moins dans mon histoire. Была еще третья сестра, которая не стала ученым, она пела, была певицей такой средней, осталась в Польше, поэтому мы ее как бы опускаем из нашего рассказа. Et alors là, maintenant, il y a un grand problème, parce que Bronia, la grande, veut absolument faire des études de médecine. Дальше возникает еще большая проблема, потому что Броня захотела изучать медицину. Et c'est pas possible à Varsovie. В Варшаве это было невозможно. Alors, Marie lui dit, tu n'as qu'à partir à Paris. À Paris, l'université est ouverte aux filles, depuis pas très longtemps, mais c'est ouvert pour les filles. Et comme nous parlons français, tu peux peut-être faire tes études à Paris. Поэтому Мария ей подсказала идею, что ты можешь поехать в Париж. В Париже не так давно, но открыли возможность учиться в университете, получать высшее образование для девушек. И поскольку ты и я, мы говорим по-французски, ты можешь туда поехать. Mais Bronia va dire, avec quel argent? Стал вопрос, на какие деньги. Et donc, c'est là que intervient ce que la famille, encore aujourd'hui, la famille Curie, parce que la petite fille de Marie Curie vit encore, et c'est elle qui m'a raconté cette histoire, c'est là qu'il va y avoir le pacte des sœurs. И здесь возникает удивительная, уникальная в нашей жизни ситуация, когда две сестры как бы заключают между собой пакт, о котором мне рассказала внучка Марии Кюри. Nous n'avons pas d'argent pour que tu ailles à Paris, mais voilà ce que nous allons faire, a dit la petite Marie qui avait 17 ans. Мария, которой было 17 лет в тот момент, сказала своей сестре так: денег у нас нет, но надо как-то оплатить твою поездку в Францию, поэтому мы сделаем так. Je vais devenir gouvernante ici dans une famille en Pologne. Я поработаю гувернанткой у одной семьи здесь, в Польше. Et pendant ce temps, tu pars à Paris et je t'envoie la moitié de mon salaire.
ты едешь во Францию, и я тебе отсылаю периодически половину своей зарплаты. Et elle va faire ce sacrifice, parce que c'est quand même un sacrifice pendant 4 ans. И она пошла на эту жертву, потому что это действительно реально большая жертва. В течение 4 лет она выплачивала половину своей зарплаты сестре. Donc c'est quand même la future prix Nobel Maria Skłodowska-Curie qui va devenir gouvernante dans une famille en dehors de Varsovie à la campagne. Это еще жертва потому, что мы видим, что Мария такая с большими амбициями научными девушка. Она заставила себя 4 года работать гувернанткой, чтобы помочь сестре. Pendant ce temps, Bronia part à Paris. Значит, Броня уехала в Париж. Et elle arrive à Paris, qui ressemble à ça à l'époque. Париж в то время выглядел вот так, примерно как на этой картине. Alors, il faut quand même rendre hommage à leur père, При этом надо отдать должное и отцу, qui a laissé sa fille partir comme ça et qui attendait les lettres, le courrier et le facteur. который разрешил своей дочке поехать вот так в Париж, никуда практически, и только связь поддерживать с помощью переписки. Elle arrive à Paris et elle va s'inscrire pour faire ses études de médecine. Она приезжает в Париж и записывается на курсы медицины. Voilà l'image d'une étudiante en médecine à l'époque. Вот так выглядели студентки медицинского факультета в то время. Et cette femme dit, je serai le médecin des femmes. Elle pense, comme Bronia pense la même chose, que les femmes préfèrent peut-être être vues par une femme médecin. У нее возникает законная мысль, что многие женщины захотели бы, чтобы их лечили врачи-женщины. Поэтому она избирает для себя профессию врача для женщин. Elles ont du courage, ces jeunes filles-là, parce que l'université française n'est pas ouverte aux filles depuis très longtemps, donc il y a quand même énormément de garçons et qui n'ont pas l'habitude de voir des filles. Сложно было еще в чем? Хоть во Франции и допустили девушек для обучения в вузах, но поскольку исторически там преобладали мужчины, юноши, то девушкам было сложно, их немножко третировали. Et en plus, elles font des études très difficiles, puisque c'est des études de médecine dans une langue qui n'est pas vraiment leur langue maternelle. И плюс, конечно, обучение медицины оно само по себе тяжелое, а тут еще она его проходила на неродном языке, не просто. Voilà à quoi ressemblait un cours d'anatomie, de dissection. Так выглядел курс по анатомии, расчленения человека в то время. Le prof est toujours en train de fumer dans ses gravures. Мы видим, что профессор при этом курит трубку. Et elle va soutenir sa thèse de médecine. Oui. И она защитила свою дипломную работу по медицине. Ça ressemble à ça c'est pas elle, mais c'est une copine, ça ressemble à ça. Не как бы она, но вот так выглядела защита диплома. Bronia a fait sa spécialisation sur l'allaitement maternel. Она избрала специализации кормления ребенка, матерью. Parce que à l'époque, beaucoup de bébés mouraient chez les nourrices. Потому что в то время была проблема, многие дети умирали у кормящих няней. Donc certains médecins ont pensé que l'allaitement maternel sauverait des bébés. Многие думали, что вот проблема в том, что это не родная мать, и она решила разобраться в этой ситуации. Bronia à Paris va rencontrer son mari. Броня встретила также в Париже своего мужа, qui est Monsieur Casimir Dlouski, Казимира Дlouski, qui est un étudiant en médecine aussi avec elle. Который вместе с ней учился на медика. Qui m'a beaucoup facilité mes recherches parce que par la suite il est devenu politicien en Pologne et il y a pas mal de documents sur lui. Он мне помог во многом в моих исследованиях, потому что затем он стал известным политиком в Польше, и, естественно, о нем было много данных. Et ils vont s'installer dans un quartier très pauvre de Paris. Они поначалу жили в очень бедном квартале в Париже. Et 2 jours par semaine, ils soignent les pauvres gratuitement. И плюс они еще 2 дня в неделю бесплатно лечили бедных. Le quartier en question, c'est les abattoirs, hein, donc c'est à ça que ressemble le travail à l'époque des femmes dans les abattoirs. Это был квартал там, где располагалась бойня, и бойня в те времена, работа женщин на бойне была вот такой. Donc aujourd'hui, on dirait que c'est médecine sociale, un peu. Это можно было бы сегодняшним языком назвать социальной медициной. Pendant ce temps, Marie
tient sa promesse. В это время Мария не забывает о своем обещании. Elle va donc habiter dans cette ferme. Она живет на этой ферме. C'est à une journée de trajet de Varsovie avec le traîneau, le train, c'est très loin. Довольно далеко от Варшавы, то есть день на поезде надо было добираться туда. Et donc elle va tenir là parce qu'elle envoie l'argent pour que sa sœur devienne médecin. И хотя она совсем не видела себя гувернанткой, но она заставляла себя это делать, чтобы поддерживать свою сестру. Sur cette exploitation, on fait de la... comment dire, ils exploitent les betteraves à sucre. On fait du sucre avec les betteraves. Это была ферма по выращиванию сахарной свеклы. Et là, c'est la raffinerie où on transforme les betteraves en sucre. А справа это так выглядит завод по очистке сахарной свеклы. C'est très important dans la future carrière de Marie Curie, cette histoire, parce que dans cette raffinerie, il y a des livres de chimie en français sur la transformation de la betterave en sucre. И что как бы было удачно для Марии, на этой ферме было много литературы на французском языке, посвященной именно вот этому процессу очистки сахарной свеклы, производства сахара и свеклы. Et comme elle est génialement scientifique, elle va apprendre tous les livres de chimie par cœur. И поскольку она все-таки была гениальным ученым, она эти все книги выучила наизусть. Sans avoir vu un laboratoire encore. Ни разу не видела лаборатории, она вот только по книгам уже все выучила. Et voilà le premier amour de Marie Curie, avant Pierre Curie. До Пьера Кюри так она встретила свою первую любовь, которую звали Casimir Zurawski. Казимир Zurawski. Casimir Zurawski, c'est le grand frère de la famille. De la famille. De la petite, parce qu'elle, alors, Marie Curie, Maria Sklodowska est gouvernante de 2 petites filles. Ah, d'accord. Et lui, c'est leur grand frère. Значит, получилось так, что Мария занималась 2 маленькими девочками, а это был их старший брат, эти девочки. Donc il n'était pas là parce qu'il fait ses études à Varsovie et il revient pour les vacances. Сначала она его не видела, потому что он учился в Варшаве, а потом он приехал на каникулы на ферму. Ce personnage est très important dans la vie de Maria. Этот человек сыграл очень большую роль в жизни Марии. Et il la demande en mariage. Поскольку он предложил ей выйти за него замуж. Et elle est d'accord. И она согласилась. Malheureusement, heureusement pour nous peut-être, heureusement pour nous les Français. К сожалению, может быть, для нее или для Польши, но к радости для нас, для французов. Monsieur et Madame Zurawski vont dire non. Родители не разрешили этот брак. Parce que tu ne peux pas épouser la gouvernante. Жениться на гувернантке, как это говорится, не комильфо. Bon, ils ne savaient pas qu'elle allait avoir 2 prix Nobel, mais... Они не знали, что она будет человеком, который получит 2 Нобелевских премии. Ça a mis la jeune Maria dans un désespoir épouvantable. Но для Марии это было очень тяжелое испытание. Она почти отчаялась. D'abord parce qu'elle était amoureuse de lui et qu'elle voulait l'épouser. Во-первых, она действительно любила его и хотела выйти за него замуж. Et en plus parce qu'on ne lui avait pas dit qu'il y avait des différences entre les gens. Elle ne savait pas vraiment. On l'avait pas éduquée avec l'idée qu'il y a des différences sociales. И плюс, как бы в семейной традиции их не обучили тому, что есть разногласия социальные, что есть люди там одной категории, другой категории. Donc c'est un choc et elle décide de ne pas venir à Paris. Поэтому для нее это огромный шок, и она вдруг решает, что она не поедет в Париж. Elle décide que le pacte, c'est fini. Она решает остановить этот договор, пакт со своей сестрой. Elle va rester à Varsovie, s'occuper de son père, et voilà. Она решает как бы поставить крест на своих амбициях, остаться в Варшаве, заботиться о своем отце. Évidemment, Bronia à Paris écrit des lettres. Viens, on peut te recevoir dans notre appartement, on peut t'attendre, mais elle reste désespérée. Сестра Броня настаивает: ты что, приезжай к нам, мы тебя можем первое время, ты можешь жить с нами в нашей квартире, мы тебе поможем, давай. Но она отказывается. Alors, à ce moment-là, quand même, elle a un cousin à Varsovie qui a travaillé avec Mendeleïev.
Но здесь опять судьба вступает в свою роль. В Варшаве проживает ее племянник, который знаком с Менделеевым. Et comme il a travaillé avec Mendeleïev, il connaît le tableau périodique des éléments. Je ne sais pas si vous avez déjà vu ça. Oui, oui, bien sûr. Oui, ah bon, d'accord. Les Français, ils sont comme ça, donc ici, bon, ça va. Значит, и поскольку он работал с Менделеевым, естественно, он знал эту таблицу. И спрашивает, так осторожно, мы знакомы с этой таблицей? Потому что, оказывается, во Франции не все знакомы с этой таблицей. Enfin, c'est dans toutes les salles de classe, mais il y en a qui n'ont pas remarqué. То есть в учебных классах она висит, но на нее много внимания не уделяют. En tout cas, à l'époque, certaines cases ne sont pas encore remplies. И в то время эта таблица еще была не такой заполненной, как сейчас. Parce qu'on n'a pas découvert tous les éléments chimiques. Потому что еще были многие неоткрытые элементы. Alors, elle apprend ça quand même, quand elle travaille un peu avec le cousin à Varsovie. Elle se rappelle qu'elle a lu tous les manuels de chimie. Elle rentre au laboratoire du cousin et elle commence à penser qu'il faut aller à l'université à Paris quand même. И тут все наконец начинает складываться. То есть она приходит в лабораторию своего племянника, видит всю эту химическую лабораторию, вспоминает те книги, которые она выучила наизусть, и все-таки решается поехать во Францию. Alors Bronia insiste quand même et à la fin Bronia va la chercher à Varsovie pour être sûre qu'elle va venir à Paris pour faire ses études. Et là, c'est sur le même balcon, vous savez, parce qu'elle a habité chez Bronia et Kazimir Douski. И тут еще, конечно, играет свою роль Броня, которая не теряет надежды, продолжает ее уговаривать. И более того, даже в какой-то момент приезжает за ней в Варшаву, чтобы точно ее забрать во Францию. И здесь на балконе вы их видите вместе, потому что они жили действительно какое-то время на одной квартире. Donc c'est enfin comme ça qu'elle arrive à Paris. Bronia prend tout en charge pour elle. И когда они приезжают в Париж, Броня как бы продолжает выполнять пакт, она обеспечивает материальную поддержку своей сестре. Elle va habiter chez eux et puis au bout d'un moment quand même, comme il y a le cabinet médical dans l'appartement, ils viennent d'avoir un bébé. Le soir, il y a tous les Polonais de Paris qui arrivent pour faire la chanson, etc. И поскольку все-таки жить было непросто, потому что это была не просто квартира, одновременно там же был и медицинский кабинет, куда приходили все знакомые поляки, и плюс по вечерам они там организовывали какие-то музыкальные собрания. Donc elle va prendre finalement une chambre plus près de la Sorbonne et ce sera exactement la même chambre qu'avait eu Bronia quand elle était arrivée. Она решается и снимает собственную маленькую комнатку около Сорбонны. И, как ни странно, это оказалась та самая комната, которую Броня когда-то в свое время тоже снимала, когда приехала во Францию. Pour les Français, il est très important de raconter l'histoire comme ça, parce que les Français, je ne sais pas ici comment c'est, mais en France, l'histoire, c'est vraiment que Marie est toute seule, avec sa petite robe toute noire, et elle fait ses recherches toute seule. Et puis il y a Pierre Curie, et ils font pareil ensemble. Не знаю, как для вас, но вот для французов очень важно все это рассказывать, потому что сложилась такая легенда, что вот она всегда была по жизни одинокая, она была такой, как это называется, воротничок, синий воротничок, которая занималась только наукой, и с Пьером даже, когда они познакомились, они продолжали жить вот так очень скромно. En vérité, il y a une communauté polonaise très importante à Paris à ce moment-là, et très solidaire et chaleureuse, et donc elle est comme les autres. На самом деле все было немножко легче, потому что польское сообщество в Париже, оно и раньше было очень сильным и очень дружным, и сейчас оно продолжает оставаться очень сплоченным. Et voilà, donc elle s'inscrit à la Sorbonne, ça c'est l'amphithéâtre de sciences physiques à l'époque. И вот она записывается в Сорбонну, проживает в этой комнатке. Так выглядела аудитория на физическом факультете Сорбонне. Donc là aussi, elles ont beaucoup de mérite hein, d'être des étrangères dans un monde presque entièrement masculin et français. И здесь опять-таки мы понимаем, что ей тоже было как сестре очень нелегко, потому что физика сама по себе это мужской мир, да плюс еще во Франции, где вокруг одни французы, ей было очень нелегко. Je pense que c'est important de montrer les difficultés et la solidarité qui a entouré Maria Skłodowska, et pas seulement le fait qu'elle était géniale avec ses recherches scientifiques.
Поэтому я считаю, что очень важно это подчеркивать. Помимо того, что она действительно была гениальным от рождения ученым, ей приходилось преодолевать очень многие трудности, и были помимо трудностей еще и позитивные моменты, как польское сообщество в Париже. Et puis elle va quand même rencontrer Pierre Curie И все-таки настает момент, она встречает Пьера Кюри et sa sympathique famille, sa sympathique maman. и его симпатичную семью. Здесь вы видите вот маму Пьера. Il a un frère avec qui il est très lié. Здесь мы видим также брата Пьера, с которым тоже он поддерживает очень тесную связь. Et son père était médecin. И его отец был врачом. Donc ça ressemble beaucoup à la famille Skłodowski, mais en version française. Поэтому здесь как бы есть какие-то моменты, которые роднят семью Складовских в Варшаве и семью Кюри в Париже. Alors elle le rencontre parce qu'elle a besoin de place pour faire des recherches, elle est encore étudiante, et un collègue lui dit que Pierre Curie a de la place dans son laboratoire. И их встреча получилась не случайно, потому что она, уже будучи студенткой, захотела иметь свое место для лаборатории. Кто-то ей подсказал, что вот у Пьера есть такое место. Pierre Curie a 35 ans, Пьеру тогда было 35 лет, il habite chez ses parents, он жил еще со своими родителями, et il ne vit que pour les sciences. и он также был человек, который посвятил всю свою жизнь науке. Je dis tout ça sur la base d'archives historiques, hein, je vous dis tout de suite. И я это говорю не просто так, это все я нашла в архивах исторических. Et puis il tombe amoureux de cette jeune polonaise. И вдруг неожиданно он прервал свою схему ученую и влюбился в молодую полячку. Mais nous avons un grand problème là, enfin lui surtout. Опять появляется проблема у него, в первую очередь. C'est qu'il était prévu que les filles viennent faire leurs études en France, mais pour retourner en Pologne après. Потому что разрешалось девушкам приезжать учиться во Францию, но предполагалось, что они потом после учебы должны вернуться в Польшу. Donc là, Pierre Curie va essayer beaucoup de solutions pour la convaincre de se marier avec lui, et elle dit non à tout ce qu'il propose. Non, non, non. И вот здесь с Мари была проблема, потому что Пьер пытался ее убедить всеми способами остаться во Франции, но она пока не предполагала для себя такого варианта. À la fin, il va avoir une bonne idée qui est d'aller parler à Bronia. Потом у него возникла отличная мысль поговорить с Броней. Et Bronia va dire à sa sœur, écoute, tu devrais quand même épouser ce gentil garçon. И Броня ее убедила, наверное, на собственном примере, что, слушай, перестань, отличный парень, выходи за него замуж. Et j'insiste beaucoup là-dessus quand je suis avec des scolaires en France. Maria Skłodowska-Curie a réussi pas mal de choses, mais elle a aussi réussi à appartenir à deux pays. Поэтому, когда я рассказываю во Франции о ней, я всегда говорю, что Мария добилась многого в этой жизни. Но одно из ее достижений – это то, что через всю жизнь она сохранила верность двум странам. Donc c'est quand même très important de savoir qu'on a le droit d'appartenir à deux pays et qu'on n'est pas obligé de choisir. Et si Marie Curie l'a fait, tout le monde peut le faire. Это в том плане, что как бы есть люди, которые говорят, что надо, чтобы человек там хранил верность только одной родине. Вот Мари Кюри на своем примере доказала, что можно быть верным двум странам. Et voilà le couple de Pierre et Marie Curie. Ils vont avoir deux petites filles, Irène et Ève, et ils vont travailler ensemble. Travailler ensemble, et découvrir deux éléments chimiques, le polonium et le radium. Здесь вы видите как раз супружескую пару Кюри, двух дочерей, Ирину и Еву. И мы можем только сказать, что они очень долго работали вместе, и им удалось открыть два новых химических элемента – радий и полоний. C'est un couple qui se construit dans l'égalité la plus totale, intellectuellement et scientifiquement en tout cas. Эта семья отличалась полной свободой, полным равноправенством и интеллектуальным, и материальным. Je ne sais pas si Pierre Curie faisait la vaisselle, mais pour le reste, c'est quand même un couple absolument égalitaire. Не знаю, Пьер мыл ли посуду, но в принципе все источники подтверждают, что это была абсолютно равноправная семья. Quand l'Académie des sciences françaises se réunit pour nommer des candidatures au prix Nobel, Когда французская академия собралась для
назначения кандидатов на получение Нобелевской премии, ils vont décider d'envoyer la candidature de Pierre Curie et ils vont décider de ne pas mettre la candidature de Marie Curie. они решили выбрать кандидатом Пьера Кюри и не выбирать Мари Кюри. Et un académicien de l'Académie des sciences à Stockholm, en Suède, А один из академиков в Швеции, в Стокгольме, écrit à Pierre Curie, il n'y a pas le nom de votre femme. слушайте, я удивлен, но почему-то имя вашей супруги не указано. Et Pierre Curie va dire, il faut absolument qu'il y ait Madame Curie avec moi, parce qu'on a tout fait ensemble. И тут Пьер Кюри занял такую серьезную позицию, он сказал, что надо обязательно добавить Мари, потому что мы все делали вместе. Mais ça, dans l'histoire des femmes, c'est assez rare. И в истории женщин это очень редкий случай. Et ça explique que donc ils reçoivent ensemble le premier prix Nobel, enfin elle en aura deux, mais ensemble ils en ont un, en 1903. И вот благодаря такой настойчивости Пьера они получают первую Нобелевскую премию в 1903 году вместе. Leur fille Irène aussi aura un prix Nobel de sciences physiques plus tard. Замечу, что их дочка Ирина тоже получила в свое время Нобелевскую премию. Malheureusement, Pierre Curie va mourir dans un accident en 1906 à Paris. К сожалению, Пьер Кюри через 3 года, в 1906 году, погибает в автокатастрофе. En fait, il a glissé sous les sabots d'un cheval en traversant un pont. Он подскользнулся, когда пересекал мост. Et elle se retrouve donc complètement perdue. Et à ce moment-là, évidemment, Bronia accourt pour pouvoir l'aider. Для Марии это был большой удар, она не знала, как себя вести без Пьера, и здесь опять на помощь приходит ее сестра Броня. Alors, je vais juste revenir un peu en arrière, parce qu'en 1898, Bronia et Kazimierz Gluski vont quitter Paris pour aller vivre à Zakopane, en Pologne. При этом произошел еще такой момент. В 1898 году Броня и ее муж уехали, вернулись в Польшу обратно, чтобы жить в городе Закопане. C'est un coup très dur pour Marie qui voit partir sa sœur et donc avec elle ses racines polonaises. Поэтому для Марии это было вдвойне тяжело, потому что сначала уехала сестра из Франции, тут погибает еще ее муж. Et Marie Curie était très scientifique et rationnelle, mais elle a laissé des lettres très émouvantes, comme celle-ci où elle dit « Tu as laissé un grand vide à Paris quand tu es parti ». Мари Кюри была, конечно, исключительно ученой женщиной, но при этом осталось очень много ее таких эмоциональных писем, в частности, к ее сестре, где вот она писала, что, уехав из Франции, ты как бы опустошила меня, оставила меня одинокой. Alors pourquoi ils vont quitter Paris? Parce qu'ils ont un projet incroyable de construire un sanatorium dans les montagnes Tatra à côté de Zakopane. Почему сестра с мужем уехали из Франции? Потому что у них возникла гениальная идея строительства санатория в Татарских горах рядом с городом Закопane. Le mari de Bronia est pneumologue, il est spécialisé dans les soins de la tuberculose. Плюс муж Брони был специалистом по борьбе с туберкулезом, пневматологом, поэтому как раз все очень хорошо сходилось. Ça, c'est toute la famille réunie pendant des vacances à Zakopane et ils vont voir Bronia et Kazimierz Gluski à Zakopane. Et donc ici, là et là, c'est Pierre et Marie Curie. Et où est-ce qu'ils sont? Et là, c'est Kazimierz et Bronia ici. Здесь вот вся их большая семья в один из годов встретилась в Закопане. Мы видим, что здесь Пьер и Мари Кюри, а это Броня и ее муж. C'est la première fois que Pierre Curie met les pieds en Pologne et il trouve ça vraiment formidable. И это был первый раз, когда Пьер Кюри приехал в Польшу, ему это очень понравилось. Voilà le sanatorium qu'ils vont construire au milieu de la forêt. Санаторий, который им удалось построить посреди леса. Donc ils sont passés de la médecine sociale à un sanatorium de luxe quand même. Видите, как жизнь их развивалась. Они начинали с социальной медицины, с бедными, бесплатно, и построили роскошный санаторий. Et ça devient le sanatorium le plus avancé de toute la Pologne à l'époque. И в то время это стал самый продвинутый санаторий в Польше. Ici, c'est une publicité
à l'époque pour le sanatorium. Это реклама данного санатория, справа внизу вы видите. C'est un peu comme la montagne magique. Vous voyez, les gens en plus restent longtemps dans un sanatorium, 3 mois, 4 mois. Это немножко напоминает роман «Волшебная гора», и плюс лечение в санатории предполагалось длительное, где-то 3-4 месяца. То есть материально это было очень удобно для них. Donc à l'intérieur, c'est très joli. Роскошный интерьер, вот фотография. Et Kazimierz Gluski veut absolument aussi qu'il y ait un théâtre, des concerts, des spectacles. И поскольку изначально это был проект создания именно роскошного санатория, муж Казимир позаботился о том, чтобы была и обеспечена культурная программа, какие-то концерты, театральные постановки и так далее. Ça, c'est la maison qu'ils ont fait construire pour eux-mêmes, Bronia et Kazimierz, pour habiter à côté du sanatorium. Это дом, который они построили рядом с санаторием для самих себя. Par la suite, c'était la maison des présidents polonais. Потом этот дом стал резиденцией польских президентов. Et maintenant, c'est privé, il y a un grand mur autour. А сейчас это кому-то принадлежит, какому-то частному лицу, и вокруг огромная стена. Donc il faut monter pour regarder. Посмотреть нелегко будет. Alors, Pierre Curie est mort et quelques années plus tard, on va retrouver Marie Curie avec un homme, Paul Langevin, qui est un grand scientifique français. Et donc, elle est la maîtresse de ce grand scientifique français qui s'appelait Paul Langevin. После смерти Пьера какое-то время, значит, с помощью сестры Марии удалось выживать, и затем опять ей повезло, она познакомилась с известным французским ученым Поль Ланжеваном. Они не поженились, но она стала любовницей. Donc ça, c'est une période extrêmement difficile dans la vie de Marie Curie. Это был один из очередных очень тяжелых периодов в жизни Марии. Parce que Paul Langevin est marié. Потому что почему они не поженились? Поль был уже женат. Il a 4 enfants. У него было 4 детей. Il a loué un appartement pour retrouver Marie Curie clandestinement. Он для нее снял специальную квартиру, чтобы встречаться. Et la femme envoie un détective qui découvre l'histoire. А жена наняла детектива, который все это обнаружил. Et c'est dans les journaux. И все это появилось в газетах. Donc c'est épouvantablement difficile pour Marie parce qu'il y a des journalistes tout autour de la maison. То есть это была семейная драма, потому что папарацци дежурили постоянно около дома ученого. Alors elle envoie ses filles en vacances en Pologne chez sa sœur tout de suite. Тогда что она делает? Она своих дочерей отправляет на каникулы к сестре в Польшу. Bronia arrive à Paris pendant ce temps, pendant que les enfants sont là-bas. В этот момент Броня приезжает к ней в Париж. Et on cache Marie Curie chez des amis à Paris. И они прячут Мари Кюри, чтобы журналисты не знали, где ее найти. Elle est en grand danger parce que les Français, quand ils sont énervés, ça peut être assez dangereux. Потому что реально была большая опасность, знаете, как там могут раздуть историю журналисты. Какая-то там полячка приехала, соблазнила нашего великого ученого. Реально ей грозили серьезные вещи. Et là, il y a une question qui se pose et Bronia lui dit « Pourquoi tu ne rentres pas vivre en Pologne ?» Значит, и вот на фоне всех этих проблем Броня задает теперь и обратный вопрос. Она ее склоняла раньше поехать во Францию, теперь она ей предлагает: давай вернешься в Польшу. Mais elle n'a pas voulu déraciner ses filles qui finalement étaient françaises quand même. Но здесь опять Мари проявляет упорство. Она не хочет лишать своих дочек французского гражданства. Donc elle va quand même passer une partie de cet été 1911 chez sa sœur en Pologne, à Zakopane, et moi je pense que là, elle est avec quelqu'un qui la juge pas, et qui en tout cas, elle est dans un contexte familier, et je pense que quand on a été victime de violence en France, ça doit être très très bien de retourner chez sa sœur, à la maison où on parle la langue et la cuisine polonaise et tout cet univers polonais. Но все-таки она соглашается и приезжает к своей сестре в Польшу на время, на какое-то время. И для нее это как раз очень удачно, потому что она вырывается из этого тяжелого мира, где ее там все унижают и преследуют. И здесь, наоборот, она встречает свои корни, кухню, национальные обычаи и так далее. Это все помогает ей восстановиться. Donc c'est la fin de l'histoire avec Paul Langevin. À ce moment-là, elle reçoit un télégramme qui dit « Vous avez le 2e prix Nobel ». Таким образом закончилась ее история с Полем Ланжевеном.
Но одновременно она получает телеграмму, анонсирующую то, что она, значит, ей назначена вторая премия Нобелевская. C'est pas très simple parce que les Suédois qui donnent le prix Nobel font une enquête sur elle à cause de ce scandale. Это было очень нелегко, потому что шведы, они очень дотошные люди, они провели целое исследование, анкету, они узнали об этом скандале с Полем Ланжевеном. Finalement, c'est possible et comme elle est quand même très affaiblie par le scandale Langevin, on appelle ça en France le scandale Langevin, comme elle est très faible, c'est Bronia qui va venir avec elle en Suède pour la soutenir, pour trouver ce prix Nobel. Но, тем не менее, ее успехи в науке были настолько выдающимися, что даже этот скандал не лишил ее премии. Но, поскольку, учитывая, что она была в ослабленном состоянии, они вместе с сестрой поехали в Стокгольм получать эту премию. Et puis c'est la Première Guerre mondiale. Затем настает Первая мировая война. C'est le seul moment de leur vie où les deux sœurs ne vont pas pouvoir être en contact. Который, к сожалению, их разлучил. Это был единственный этап в их жизни, когда они были разлучены. Donc il y a des textes, il y a des lettres terribles de Marie qui dit cette souffrance de pas être, qui n'a pas de nouvelles finalement de sa famille en Pologne. Остались только письма Марии к своей сестре, в которых она высказывает свой ужас, что, к сожалению, они не могут встретиться, как ей тяжело без Польши. Et elle va je ne sais pas si vous connaissez cette histoire, mais Marie Curie, pendant la Première Guerre mondiale, va avoir un rôle extraordinaire. И здесь случается очень интересная история, не знаю, в курсе вы или нет, но Марии Кюри удалось сыграть очень важную роль в Первую мировую войну. Elle a cette idée absolument géniale. У нее появляется абсолютно гениальная мысль. Je vais vous expliquer. Ici sont les blessés sur le front, à Verdun et tous ces endroits. Допустим, вот здесь те, кто был ранен на фронтах Первой мировой, Верденская битва, там было очень много раненых. Ici sont les matériels de radiographie pour radiographier où est la balle du blessé. D'accord? Здесь, допустим, второй палец показывает рентгеновские снимки, которые делали этим раненым, чтобы понять, куда попала пуля, Donc, осколок. il fallait que le blessé soit conduit à la radiographie. Поэтому возникала первая задача, это раненых привести туда, где можно сделать рентген. Ce qui est très dangereux pour le blessé, évidemment. Это вызывало много затруднений. Во-первых, не всех раненых легко транспортировать. Donc elle va dire, on va amener la radiographie au blessé. И у нее появляется гениальная идея, тогда надо рентген привести к раненым, наоборот. C'est vraiment génial. Au lieu d'amener le type à la radiographie, on amène la radiographie au blessé. Alors, elle va équiper des petites voitures. Ici. И она это воплощает в жизнь. Она располагает рентгеновские аппаратуру на маленьких машинах. Donc, on met l'appareil dans la voiture, on amène la voiture et elle a sauvé des centaines de milliers de vies comme ça. И эти машины привозят рентгеновский аппарат прямо к больному, к раненому. И таким образом она спасла тысячи жизней. Et elle a fait avec sa fille qui avait 17 ans. И это они вместе все делали с дочкой, которой уже исполнилось 17 лет. Pendant ce temps, Bronia soigne des blessés aussi, évidemment, à Zakopane, les légions polonaises, notamment de Pilzowski, qui sont en action dans cette région là-bas. В это время Броня тоже занимается уходом за больными ранеными в Польше. В войсках Пилсудского тоже есть жертвы, поэтому она им помогает. Donc elles font la même chose en même temps. То есть они вместе занимаются одним делом в этот период. C'est ça la guerre, c'est qu'il faut soigner les blessés. Потому что во время войны для женщин как бы самое естественное занятие – это помогать раненым. Et puis après la Première Guerre mondiale, Marie Curie va pouvoir réaliser son ambition française. И вот уже после Первой мировой войны Марии Кюри удалось достигнуть успеха в своих французских планах. Elle va ouvrir l'Institut du Radium à Paris. Она открывает в Париже институт радия. Encore une idée géniale de Marie Curie. Еще одна очередная гениальная идея Марии Кюри. C'est encore comme ça à Paris aujourd'hui, à l'Institut Curie maintenant, aujourd'hui, c'est pareil que comme elle l'a inventé à l'époque.
il s'appelle maintenant Institut Marie Curie. Ouais, Institut Curie. Institut Curie. Этот институт до сих пор существует в Париже, только называется он теперь Институт Кюри. Donc l'idée géniale, c'est qu'il faut que les médecins qui soignent les patients qui ont un cancer et les gens qui font les recherches scientifiques sur le cancer soient au même endroit. Здесь ее гениальная идея была в одном месте соединить и врачей, которые лечат рак, и ученых, которые исследуют эту болезнь. Donc géographiquement, se parlent, travaillent ensemble. Celui qui est avec les patients comprend celui qui fait la recherche, et celui qui fait la recherche comprend ce qui se passe avec les patients, et on peut travailler ensemble. То есть это очень важно. Врачи, которые занимаются практическим лечением, и исследователи, которые занимаются теоретическими разработками, они вместе, они общаются, они могут воплощать свои идеи. Et puis évidemment, à l'accueil des chercheurs et des chercheuses, des hommes et des femmes, déjà à l'époque, elle est dans une idée très mixte et très internationale de coopération scientifique. И плюс, значит, также она продолжает бороться за права женщин, потому что ее институт не делает разницы между мужчинами и женщинами. Женщины пользуются теми же правами, что и мужчины. Et puis, elle a une deuxième idée avec cette histoire d'institut, c'est qu'elle veut le même à Varsovie. Поскольку в Париже все получилось хорошо, у нее возникает логичная следующая идея открыть такой же институт в Варшаве. Marie Curie n'a jamais oublié ce qu'elle doit à son éducation polonaise et à cette génération de Polonais comme son père et comme les autres autour d'elle qui ont construit des femmes aussi brillantes. Как мы говорили, что Мария остается верна двум странам, она никогда не забывает тот вклад, который сыграл ее отец, а также тех женщин, которые тоже играли свою большую роль в Польше. Donc elle veut un institut du radium, ça s'appelait à l'époque, institut du radium à Varsovie, et elle se dit comment je vais faire pour construire cet institut du radium à Varsovie puisque moi je suis à Paris. Значит, идея-то возникла, только теперь она задумалась, как ей организовать в Варшаве этот институт радио, поскольку она все-таки не собиралась уезжать из Парижа. Bronia et son mari Kazimierz Dłuski ont quitté Zakopane, ils sont rentrés vivre à Varsovie. Ее сестра тем временем со своим мужем вернулась в Варшаву. Kazimierz Dłuski est devenu un homme politique important, un diplomate. Как мы говорили, Казимир стал важной политической персоной, дипломатом. Il représente la Pologne au traité de paix de la conférence de Versailles. Traité de Versailles. Представлял Польшу во время Версальского договора. Et donc, à Varsovie, il y a Bronia. Et Bronia, elle a déjà construit un hôpital, elle a construit tout un sanatorium. И опять получилось удачно, что в Броне у нее уже был опыт создания санатория. Это в какой-то мере тоже больница. Et donc le lien affectif qui est entre Marie et Bronia depuis leur enfance est aussi un lien intellectuel et scientifique de confiance. Поэтому их связь двух сестер, она была не только такая эмоциональная, но интеллектуальная, научная. Et c'est donc Bronia qui va se voir confier la construction de l'Institut du Radium à Varsovie. У них было полное доверие, поэтому она поручила Броне создание этого института радио в Варшаве. Que voici. Вот так он выглядел. Bronia, elle sait gérer un établissement médical, elle sait employer du personnel médical, elle comprend la philosophie de Marie Curie qui veut la recherche et la médecine au même endroit. У Брони был опыт и руководства медицинской организации, и понимание нужд медицины, и также понимание задач Марии соединить практикующих врачей и научных исследователей. Et donc, depuis toutes ces années, elles se comprennent parfaitement bien. Поэтому между ними было полное взаимопонимание. Je dois dire aussi que Bronia parle même si ça fait longtemps qu'elle n'est plus en France, elle parle absolument parfaitement le français. Et donc, elle a toute une correspondance avec l'équipe de Marie Curie à Paris pour comprendre comment on fabriquait ça. И плюс еще большое преимущество, то, что они обе говорили прекрасно на двух языках, на польском и французском, это тоже помогало в работе с командой. Voilà les deux sœurs à l'inauguration de l'Institut du Radium de Varsovie. Вот две сестры на открытии
института в Варшаве, института радио. Marie, ici, avec ses 2 prix Nobel. Мария уже обладательница 2 Нобелевских премий. Et là-bas, Bronia, qui est donc la femme d'un politicien en vue, et puis une très grande médecin. И Броня, которая является на тот момент уже супругой видного политика и тоже известным врачом. Et donc à cette inauguration, ce n'est plus les 2 petites filles de Varsovie qui n'avaient pas le droit d'aller à l'université, ce sont 2 personnalités féminines extrêmement reconnues, admirées et brillantes. То есть на этой фотографии мы видим уже не 2 молоденьких девушек, которые только мечтают о какой-то карьере, а 2 состоявшихся женщин, которые добились известности на пике своей карьеры. Donc elle pense merci papa. à mon avis. И я думаю, что в этот момент они благодарят своего отца. Voilà, donc par la suite, elles vont beaucoup voyager dans le sud de la France en vacances ensemble, elles vont beaucoup correspondre scientifiquement. Bronia va beaucoup venir en France pour s'occuper des enfants d'Irène, donc les petits-enfants de Marie. Marie Curie meurt en 1934. Voilà la statue qui est encore devant l'Institut du Radium à Varsovie. Значит, дальше они очень тоже поддерживают тесную связь, вместе ездят на каникулы на юг Франции. Броня воспитывает дочку Ирины, но в 1934 году умирает Маrie. Здесь мы видим... Donc ça, c'est une statue de Marie Curie qui est devant l'Institut du Radium à Varsovie. Elle a été touchée par des impacts de balles pendant la Deuxième Guerre mondiale, mais on l'a laissé comme elle. Это памятник Марии Кюри перед Институтом радио в Варшаве. Вы видите, здесь попадали пули немецкие в этот памятник, они остались. Alors vous vous souvenez que donc son premier amoureux s'appelait Kazimierz Zorawski. Если мы вспомним, что ее первую любовь звали Казимир Зуравский. Monsieur Zorawski a vécu encore quelques années après la Deuxième Guerre mondiale. Казимир Зуравский пережил ее, он умер через несколько лет после окончания Второй мировой войны. Il était devenu un mathématicien très important en Pologne. Он тоже стал известной личностью в Польше, известным математиком. Et on raconte à l'Institut du Radium de Varsovie qu'à la fin de sa vie, Monsieur Zorawski allait dans le parc devant l'Institut du Radium à Varsovie et regardait la statue de Marie Curie. Поэтому в Институте радио в Варшаве ходят легенды, что под конец своей жизни Казимир ходил и просиживал часами перед памятником Мари Кюри. C'est très romantique. Очень романтическая история. L'Institut du Radium de Varsovie a été entièrement détruit pendant la Seconde Guerre mondiale par les SS ukrainiens. Интересный факт, что во время Второй мировой войны здание Института радио в Варшаве было полностью разрушено украинскими эсэсовцами. Donc, il a été entièrement reconstruit par les Polonais. Но поляки после войны его полностью восстановили. Et voilà comment il est aujourd'hui. C'est moi qui ai fait cette photo, donc c'est comme ça. Теперь оно выглядит таким образом. Это я сделал эту фотографию. Et exactement fidèle à l'esprit de Marie Curie, il fait les soins aux patients et la recherche scientifique. И они продолжают соблюдать идеологию, заложенную Марией Кюри. Идет и практическое лечение больных, и научные исследования. Et Bronislava Gluska est morte en mars 1939, avant la Deuxième Guerre mondiale. Броня ненадолго пережила свою сестру, она умерла в марте 1939 года, до начала Второй мировой войны. Elle vivait les dernières années de sa vie dans l'Institut du Radium, où elle avait un appartement. В каком-то мере ей повезло, что она счастливо окончила свою жизнь, занимаясь этим центром. Et maintenant, il y a une salle qui porte son nom. И сейчас даже в восстановленном центре есть зал, который носит ее имя, Броня. Et voilà, ça c'est un exemple d'une lettre que Bronia écrivait à Maria. Évidemment, leur français était impeccable, mais évidemment, elles se parlaient et elles s'écrivaient en polonais. Et voilà un exemple de... Один из примеров письма Брони Марии. Естественно, их французский был безупречен, но писали они друг другу на польском. Voilà, donc c'est une très belle histoire de solidarité. Et moi, ça m'a beaucoup intéressé de montrer Marie Curie pas toute seule, appuyée sur cette grande sœur extraordinaire, chaleureuse et brillante, et de montrer aussi qu'elles avaient le lien et affectif et intellectuel qui était vraiment
un peu typique de cette génération de scientifiques. Вот именно это заинтересовало меня во всей этой истории, показать, что значит, Мария не была какой-то затворницей, которая занималась только наукой. У нее была очень тесная связь с своей сестрой, связь и культурная, и идейная, и амбициозная, и у них была очень насыщенная жизнь. Et je vous remercie beaucoup et si je peux répondre à vos questions, je vais essayer. Я благодарю вас за внимание. Если у кого-то есть вопросы, я готов ответить. Во-первых, огромное спасибо. Merci beaucoup, d'abord. Потому что женщины, безусловно, замечательные. Ce sont des femmes remarquables, c'est discutable. У меня в числе вещей, которыми я занимаюсь, есть тоже документалистика про замечательных женщин. Moi aussi, je m'occupe un peu des séries de documentaires sur des femmes remarquables. И готовясь идти к вам, я думала, что мы можем сделать, раз уж вы приехали, может быть, есть ли какие-то виды сотрудничества, которые были бы вам интересны, какие-то challenges, не знаю, по-французски не знаю, как называется, да, которые вот для вас есть, зона развития, где вы могли бы быть друг другу En полезны. venant ici, j'ai beaucoup réfléchi. Peut-être on peut avoir quelques zones qui vont nous réunir, nos efforts. Peut-être on va répondre ensemble à des challenges, comme on dit maintenant, peut-être des objectifs qui peuvent nous intéresser ensemble concernant les femmes remarquables. C'est sa question. Est-ce que c'est possible de réunir vos efforts parce que vous vous occupez des femmes remarquables et lui aussi il s'occupe des femmes remarquables, que vous pouvez s'entraider dans ce sens? Да, конечно, да. Вот есть какие-то у меня мечты, какие-то желания, чтобы я могла к этому отнестись? Vous pouvez peut-être dire concrètement quel projet vous intéresse, sur quelle personne? Là, peut-être elle peut vous aider aussi de son côté, surtout si peut-être ça concerne la Russie, je ne sais pas. Non, là, malheureusement. Pour l'instant, en fait, je travaille sur le fait que ça devient une pièce de théâtre, ça, à Paris. Значит, пока, к сожалению, я еще не рассматриваю какие-то новые проекты. Мой ближайший проект – это поставить театральную пьесу на эту тему в Париже. Donc, si vous êtes à Paris le 27 avril, vous êtes invité à la première. Поэтому уже скоро, 27 апреля, если кто-то из вас может быть в Париже, я вас приглашаю на премьеру. А можно вопрос еще? Я опоздала, к сожалению, прекрасное ваше сообщение. Je m'excuse de mon retard pour votre conférence brillante, oui, très intéressante. Скажите, а муж Брони, дипломат, это уже второй муж или это тот, который строил санаторий? Да? Elle n'a pas compris, le mari qui est de Brogniard, diplomate, c'était un autre ou c'était le même qui a construit le sanatorium avec elle? Non, c'est facile, avec Brogniard, il y en a un seul. Нет, с Брони все легко, у него был только один муж. C'est toujours le même. То есть он и санаторий строил? Oui. C'était un médecin et diplomate aussi. Oui. En Pologne, c'est souvent comme ça. Ils font plusieurs choses. В Польше это нормально, быть и врачом, и дипломатом. Voilà, c'est ça. Все ученые были, да. Oui, elle connaît qu'à cette époque, il y avait beaucoup de savants. Alors, c'est-à-dire qu'il était intéressé par la politique. Il est venu à Paris pour faire des études de médecine et ils avaient un copain qui s'appelait Paderewski. Значит, на самом деле все было так. Он приехал во Францию изучать медицину, но политика всегда его интересовала. У него в Париже был друг, которого звали Падеревский. Et ils sont plus ou moins avec le Parti socialiste polonais à Paris. Они как бы вместе представляли интересы польской социалистической партии в Париже. Et donc, des années plus tard, après la Première Guerre mondiale, à l'indépendance polonaise, Через годы, когда после Первой мировой войны Польша обрела независимость, M. Paderewski devient, je parle sous son contrôle, président de la Pologne. Господин Падеревский стал президентом Premier Польши, président, да? premier ministre, premier ministre. Премьер-министр Oui. Польши. Monsieur Paderewski est Premier ministre, et parce qu'il est pianiste et politicien. Он тоже был не просто политиком, он еще был музыкантом, пианистом. Et compositeur. Et donc,
il va nommer M. Kazimierz Głuski comme représentant de la France et il l'envoie à Paris aux négociations. И как бы по старой дружбе, плюс потому что они уважали друг друга, он послал своего друга во Францию представлять Польшу на переговорах по Версальскому миру. Je pense pour nous c'est difficile de comprendre, surtout pour les Français c'est très difficile de comprendre, mais j'ai l'impression que ces gens avaient une sorte d'éducation complète, en fait. Для нас, особенно французов, может быть, это тяжело представить, почему-то пианист, премьер-министр, врач, дипломат, но эти люди имели энциклопедические знания, они были универсально подготовлены. В России тоже так. En Russie, ça existait aussi. Oui, c'est ça. Большие ученые так. Souvent, des grands savants étaient aussi, avaient de grandes connaissances dans d'autres domaines. Merci. У меня два вопроса. Первый, какова история этого санатория, что дальше с ним было, как он сейчас, если существует, или в каком виде, который есть. Ну, она же говорила, что... именно сейчас, да? Сейчас. Ага. А второй вопрос, вы упомянули о дочери, которая получила Нобеля. Интересная ее история. И о внучке, с которой вы знакомы. Расскажите, чем продолжение. Deux questions. Vous avez dit que le sanatorium ensuite est devenu de résidence des présidents polonais, ensuite La maison, la maison... pas le sanatorium, la maison. Voilà. Alors la question sur le sanatorium, ce qui est arrivé au sanatorium. Pauvre sanatorium, oui. Et deuxième question sur l'Irène, sur la fille de Marie Irène. Vous avez dit qu'elle a reçu le prix Nobel, mais pourquoi? Ouais, okay. Un peu parler de ça et de la petite fille que vous connaissez. Alors, le sanatorium. Donc, la maison que vous avez vue, c'est la maison personnelle de Bronia et Casimir. D'accord, c'est mon père. Ah bon, c'est vous? Oui. Ça, c'est la maison privée. Donc, c'est pas ça. Ok. По поводу дома она рассказала, да? Oui. Прибавила, да. Ça a ensuite été un hôpital pour l'armée polonaise. Из санатория потом во время войны сделали госпиталь для военных, Et c'est maintenant un hôtel. а сейчас это гостиница. Un peu triste, Немножко грустная. un peu bizarre. Странная, Parce грустная. que quand je suis allée il y a 5 ans pour faire les recherches, Потому что 5 лет назад я была там, il y avait un monsieur qui s'occupait de cet endroit, познакомилась с человеком, который управлял ей, qui m'a amené dans la cave. который вместе со мной спустился в C'est un какой-то métier très dangereux. подвал. Historien, c'est très dangereux. Euh, Et dans cette cave, il avait sur les murs beaucoup de photos du sanatorium à l'époque, les photos de Bronia et Kazimierz Głuski, beaucoup de photos. Значит, оказалось, что в подвал не просто так, а потому что там он разместил очень много фотографий, как раз санатория той поры, фотографии семейной пары Брони и Казимира. Мне это было очень интересно. C'était incroyable, super. Et quand je suis retournée il y a quelques mois pour la promotion du livre en polonais, Но, к сожалению, когда несколько месяцев назад я вернулась в Польшу для продвижения своей книги, je suis retournée voir ce monsieur et toutes les photos avaient disparu. mais vous l'avez rencontré de nouveau? Lui, c'est le même. Oui. Oui. Il n'a pas expliqué les photos. Il ne sait pas où c'est, il s'en fiche. Et j'étais avec la directrice du musée de Zakopane qui était désespérée et nous ne savons pas. И такая странная произошла вещь, она встретила опять этого человека, но фотографии куда-то исчезли. Он говорил, что он не в курсе и делал вид, что ему это неинтересно, куда делись эти фотографии. И она даже говорила с директором музея, никто не знает, куда они делись, эти фотографии. Mystère. Donc la directrice du musée de Zakopane, elle a dit s'il vous plaît, si vous les trouvez, moi je les mets dans mon musée, on va les protéger. Mais... Директор сказал, что если вы в своих исследованиях все-таки найдете следы этих фотографий, пожалуйста, верните их нам, я их размещу в своем музее. Ну, почему грустная история? On lui a dit ça pourrait mettre en valeur votre hôtel. Vous dites que c'était la sœur de Maria Sklodowska. Они вместе говорили этому мужчине, который сейчас владеет этой гостиницей, что если вы выставите фотографии Марии Складовской, это же будет наоборот, это плюс вашей гостиницы. Людям будет интересно, но да, что, исходя из интересов бизнеса, это будет неплохо. Il y a des gens qui sont pas historiques. Bon, alors la deuxième question sur Irène Curie. Второй вопрос по поводу Ирène Curie. Irène Curie a marché dans les pas de ses parents. Она последовала по стезе своих родителей. Elle a épousé un scientifique qui s'appelait Frédéric Joliot.
она вышла замуж за известного у нас Фредерика Жолио. Ils ont eu le droit de s'appeler Joliot-Curie, Они получили право называться Жолио-Кюри. parce que c'est une fille en France, normalement. Bon, mais là, ils ont mis Joliot. Normalement, elle n'avait Потому pas le что, droit. опять-таки, для девушки это было нелегко во Франции добиться, но они добились. La France n'est pas très en avance sur ces questions Как бы d'égalité. Франция не может похвастаться тем, что вот равенство женщин было давно достигнуто. Donc, Irène et Frédéric Joliot-Curie ont découvert la radioactivité artificielle. И заслуга Ирены Фредерика Жолио-Кюри в том, что они открыли искусственное радиоизлучение. Et ils ont reçu ensemble le prix Nobel un an après la mort de Marie Curie, en 1935. И они получили свою Нобелевскую премию через год после смерти матери в 1935 году. En 1936, Irène est une des 3 premières femmes dans un gouvernement en France. И в 1936-м Ирен была первой среди 3 женщин в правительстве Франции. Les femmes ont eu le droit de vote en France en 1945. Alors elle est dans un gouvernement en 1936, et c'est la première fois. То есть, чтобы представить, насколько это был уникальный случай, женщин добились права голоса, то есть участия в выборах только в 1945 году. А она уже в 1936-м была членом правительства. Et Irène et Frédéric Joliot-Curie ont eu 2 enfants, tout le monde est devenu scientifique. У них было 2 детей, которые также стали оба учеными. Et donc la petite fille de Pierre et Marie Curie, qui est la fille donc d'Irène et Frédéric Joliot-Curie, Hélène Langevin, c'est un peu compliqué. Et la petite fille de Marie Curie a épousé le petit-fils de Paul Langevin, qui était l'amant de sa grand-mère. Значит, история ее внучки также интересна, потому что она вышла замуж за внука Пола Ланжевана, который был любовником ее бабушки. Ce sont des milieux assez fermés. Наверное, это сыграло то, что все-таки довольно замкнутые круги. Внучка за внука. Et elle est donc, Hélène Langevin a maintenant 92 ans. Внучка Элен Ланжеван, так ее зовут, ей сейчас 92 года. Et elle surveille tout ce qui se fait sur Pierre et Marie Curie. И она очень внимательно следит за всем, что пишется, где упоминают Пьер и Мари Кюри. Donc chaque fois qu'on fait quelque chose sur Marie Curie, on est comme ça, que Hélène Langevin soit d'accord. Поэтому мы все исследователи, которые изучают жизнь Пьера и Мари Кюри, мы все дрожим каждый раз, что скажет Элен Ланжеван. Понравится или нет. Mais elle était très contente parce que grâce à moi, elle a appris des choses sur sa famille. Но мне с ней было очень приятно, потому что я ей рассказала очень много того, что она не знала о своей родне в Польше. Et elle est surtout la seule personne au monde qui a connu Bronia Dłuska. И сейчас в мире она единственная из родственников, кто знал Броню, сестру Марии. Вот. У моей жены еще последний вопрос. Troisième question, dernière. Информация. Четвертая, точнее. Четвертая? Ладно. Вот, моя жена очень любит это герой ее, Мария Складовская. Вот, а я собираю марки, поэтому я собираю марки с изображениями или портретами Марии Кюри со всех стран, где только нахожу, она во многих странах. И много у вас, да? Да, много. Ну, не как много, все, которые есть, все их собираю. А, все? Ну, почти все, да. Если... Самая дорогая, кстати, в африканской стране, в Центральной Африке, там самая дорогая марка. Alors, c'est pas question, c'est observation que sa femme, elle a Marie Curie comme idéal, elle s'intéresse beaucoup à elle, et lui, parce qu'il est passionné de timbres, il collectionne spécialement aussi des timbres sur Marie Curie. Il a presque tous les timbres au monde consacrés à elle, et c'est très étrange, mais le timbre le plus cher, c'est un timbre africain. Et vous en avez combien? А сколько у вас всего марок? Около 10, наверное, точно есть. Il a à peu près 10 sur Marie Curie. Ah ouais, d'accord. Il y en a un en français? А французский есть там? Да, конечно. Ah ouais. Bien sûr. В 50-х годах, по-моему. Dans les années 50, on a fait ça. Ah bon, d'accord. У вас был вопрос дальше? Oui, une question, Natacha. Donc je vous remercie là, pour la narration. Je suis français, donc bien sûr Oui, on connaît Pierre et Marie Curie.
Et l'histoire est très féminine et voilà, vous la racontez bien. Après, on sent qu'il y a eu beaucoup de recherches et on sent qu'après, vous n'étiez pas loin de cette famille. Vous sentez beaucoup de choses comme l'éducation totale, là où je ne sais pas, si vous l'avez senti, c'était pour savoir, quand on est historien, après, est-ce qu'on arrive à être très très proche de la personne qu'on veut expliquer, qu'on veut... Ou est-ce que c'est parce que c'est une femme que c'est plus facile pour vous? Non, ça marche pas toujours comme ça. Voilà, non, après il y a du travail, je comprends. Non, c'est pas ça, c'est que des Ce fois que je ça veux dire, marche pas. c'est, on sent que vous avez senti des choses. Vous avez vu des choses concrètes. Переводить надо вопрос? Значит, вопрос примерно вкратце так, что благодарю за очень интересный рассказ. Мы видим, что вас интересуют действительно женские истории. Вот вам как-то это помогает, то, что вы изучаете именно женщину. Вы чувствуете свою связь, близость к ней и так далее. Bon, alors l'histoire n'est pas une science exacte. Значит, я скажу так, что история – это не точные науки. J'avoue mon manque de neutralité. Я признаюсь, что мое отношение к Мари Кюри не является объективным. On est au 21e siècle et c'est sûr que j'ai trouvé dans cette histoire-là des choses pour aujourd'hui. У нас уже на дворе 21 век, но я в этой истории нахожу вещи, которые актуальны сейчас. J'en profite quand je vais dans des écoles et que je leur parle d'égalité, ou choix du conjoint, ou appartenance à deux pays, ou études pour les filles. Я этим пользуюсь, когда я выступаю в школах, когда я рассказываю о том, что можно быть верным двум странам, как вести себя, как выбирать супруга, как вести себя в семейной жизни. Je peux tout faire passer grâce à Marie Curie. То есть благодаря этой теме я могу высказывать свои идеи. C'est vrai, c'est super. Tout le monde est d'accord avec moi. C'est merveilleux. Après, j'ai vraiment eu beaucoup de chance parce que c'est vrai que cette histoire, elle marche avec moi, quoi. C'est pas toujours comme ça, il y a des sujets, ça marche moins bien. Mais là, il y a quand même beaucoup de choses vraiment super, quoi. И я действительно должна сказать, что вот здесь что-то есть, что меня лично роднит с этой историей, потому что я чувствую себя как-то вовлеченной, и мне это очень интересно. Je dois avouer. Il y a beaucoup de symboles. Ouais, mais je dois avouer que je vous ai fait la version positive ce soir. Я, правда, должна признаться, что сегодня я говорила больше о позитивных аспектах этой истории. Le petit aspect négatif, quand même, dont je ne parle pas parce qu'on n'a qu'à être optimiste, c'est que quand vous êtes dans une famille comme ça, si vous n'êtes pas génial, c'est super difficile. Я не хочу говорить сейчас о негативных сторонах, как бы нам надо стремиться к позитиву, но ремарка такая, что вот в такой семье, если вы не являетесь гением, будет очень сложно. La fille de Bronia et Kazimierz Gluski s'est suicidée quand elle avait 30 ans, à bout de force. La deuxième fille de Marie Curie, donc la sœur d'Irène, elle a été en lutte avec sa mère pendant des années parce qu'elle ne voulait pas faire de science, elle voulait faire du piano, des trucs et tout, et Marie Curie a été hostile. Enfin, c'est très difficile quand vous marchez pas, quand vous n'avez pas le prix Nobel dans cette famille, vous êtes complètement nul, et c'est assez difficile quand même. Я не рассказывал вам о судьбе дочери Брони, которая покончила с собой в 30 лет. Я вам не говорила о второй дочери Марии Эве, которая не хотела тоже заниматься наукой, хотела быть пианисткой, и они постоянно боролись с матерью, тоже у нее была тяжелая судьба. Поэтому вот я делаю такое замечание, если вы не добиваетесь Нобелевской премии в таких семьях, вам судьба бывает не всегда счастливой. Тогда расскажите еще о одной Нобелевской премии, которая была присуждена мужу внучки, по-моему, да. Мужу внучки. Alors, parlez s'il vous plaît, vous avez évoqué que le mari d'Hélène a aussi reçu prix Nobel, non? Le mari d'Hélène Langevin, la petite fille. Mouche Hélène Langevin. Non, oui, parce qu'il y a beaucoup qui s'appellent Hélène dans l'histoire. Non, alors, de ce côté-là, donc, il y a Pierre et Marie Curie qui ont un prix Nobel, leur fille Irène avec son mari Frédéric Joliot, mais après non. Значит, история Нобелевской премии.
получила две Мари Кюри со своим супругом и одну Ирина и Фредерик Жюли Кюри. Да? Потом больше не было Нобелевской премии. Un autre prix Nobel dans la famille, c'est quand même, donc il y a Marie et Pierre, Irène et Frédéric, et la sœur d'Irène a épousé un monsieur qui a eu le prix Nobel de la paix, le gendre de Marie Curie en fait. C'est Ève? Ouais, voilà, le mari d'Ève. Значит, Ева, хотя у нее была тяжелая судьба, но ей повезло, она вышла замуж за человека, который получил Нобелевскую премию мира. C'est hyper facile. La fille est le mari de Marie Curie et le mari de l'autre fille. Il a eu un prix Nobel de la paix parce qu'il était directeur de l'UNICEF. C'est pas des получается так, sciences. что обе дочери были связаны с Нобелевскими премиями. Одна получила лично, у другой муж получил эту Нобелевскую премию, потому что он был директором ЮНИСЕФ организации, фонда за мир. Это муж пианистки? Ève, elle était pianiste? Pas professionnel, mais... Да, она пианистка, но ей не удалось стать какой-то известной. А муж, да, поскольку он был директором ЮНИСЕФ, как бы не получить премию. Это организация за... Ève, elle est extraordinaire parce qu'elle a publié, 1 an après la mort de sa mère, elle a publié un livre qui s'appelle Madame Curie, et c'est la biographie de Marie Curie. И плюс Ева сделала замечательную вещь, она опубликовала мемуары о своей маме, Мари Кюри. Эту книгу, кстати, можно взять в абонементе в библиотеке на разных языках. C'est un livre très important, c'est la biographie de Marie Curie, c'est super. Ouais. Alors, cette biographie de sa mère, c'est objectif? Alors, on a quand même réfléchi beaucoup à cette histoire-là, notamment aux archives Curie à Paris. Et on pense que Marie Curie l'a dicté à sa fille. Да, это интересный вопрос, мы об этом много размышляем. Мы приходим к выводу, что все-таки она не сама писала, а Мария надиктовала ей эту книгу. Beaucoup de gens, il arrive, quand vous êtes super connu, que vous décidez à la fin de votre vie de vous occuper vous-même de votre biographie, pour pas qu'on raconte n'importe quoi après. Очень часто бывает с людьми замечательными, известными, они заботятся и о памяти о себе, поэтому они организуют правильные мемуары в конце жизни. Et on pense que c'est ce qu'elle a fait. И мы подозреваем, что именно так это и было сделано. C'est très intelligent, franchement. Но все очень тонко и хорошо. Ça sort tout de suite, c'est définitif, et après, des gens comme moi peuvent faire n'importe quoi. Il y a la biographie immédiate. Получается как бы непосредственное свидетельство, личные свидетельства, с которыми не поспоришь. Все. Это уже как бы в истории заложен кирпич. Il y a d'autres cas comme ça. Doris Lessing a écrit son autobiographie en disant comme ça, moi je l'ai fait, comme ça, après vous faites comme vous voulez, il y a ma vérité. Многие люди так делали, сами писали свои мемуары. Вот она цитирует пример Дориса Лессинга. У нас много политические военные деятели тоже свои мемуары написали. Или говорят, что написали. Есть небольшое открытие. Этот плакат, он находится в фондах музея имени Пушкина в Москве. И мы когда делали выставку 2011 года, как раз из этих фондов, тогда вот этот плакат тоже был на выставке. Была выставка польского плаката, как раз вот этот плакат был тоже на выставке. Intéressant parce qu'il y a eu ici, dans le musée des Beaux-Arts Pouchkine, l'un des plus grands musées de Russie, de Moscou, il y a eu une exposition sur les panneaux et ce panneau-là était présent. Oui. Ah, c'est super. Il a eu. Madame? Et est-ce que vous planez traduire votre livre en russe? Moi, je peux rien faire, moi. Je veux bien. Я бы с удовольствием, но лично я не могу. Non, pas vous. Mais non. Est-ce que c'est prévu? Je ne sais pas. Pour faire ça, non? Je ne sais pas. Пока проектов таких нет. Если кто-то хочет предложить. Каких проектов? Перевести эту книгу на русский. А какие у нее вообще есть проекты в России, как бы, ну, то есть какие ее интересы в стране? О чем она здесь? Si vous êtes là, peut-être vous avez des intérêts en Russie, non?
ou peut-être c'est juste simple invitation? Moi, non, moi le grand intérêt de ce livre, c'est qu'on m'invite à Moscou, c'est vraiment super, mais je suis venue pour ça, vraiment. Нет, J'ai toujours rêvé de venir en Russie, alors merci beaucoup. Лично я всегда мечтал приехать в Россию, и я очень рад, что меня пригласили, но пока я приехал только с одной целью — представить свою книгу. Monsieur? Да, огромное спасибо на самом деле за очень интересную лекцию. Вот, и действительно, это великая судьба двух женщин и, наверное, двух стран, двух великих культур, о которых вы нам рассказали. Но я хотел бы, чтобы, мне интересно было бы узнать, две великие ученые, да, две сестры, проделав такой сложный путь из Польши в Париже, найдя себя и воплотя все свои научные, так сказать, стремления, достижения, они ведь в определенный период были, наверное, какими-то идеалами, образами для подражания, наверное, всей женской аудитории научной и культурной Европы, не только Польши, Франции, потому что достичь таких результатов, это, конечно, безусловно важно, что муж там, был, соответственно, что в сотрудничестве с ним создавались эти труды и достижения в физике. Но я хотел бы, может быть, даже уточнить вопрос. Уже получив Нобелевские премии, приобретя это выдающееся реноме в науке, они пытались создать какие-то условия для развития науки, для помощи женщинам во Франции и в Польше, соответственно, вы сказали, да, институт радио, научные учреждения во Франции, были ли случаи, когда они помогли, условно говоря, таким же, как и они, молодым девушкам, которые во Франции или, допустим, в Польше, есть ли какие-то известные имена? Поэтому, понятно, да, сестры, это семья, это великое дело, конечно, да. Смотрите, у нас, к сожалению, уже кончается время. В 9 часов нам сказали, мы уже должны покинуть. Если я коротко перевожу этот вопрос. Alors, merci beaucoup pour cette conférence intéressante, c'était très bien ce que vous avez raconté. Mais ce qui l'intéresse, parce que les deux sœurs ont beaucoup fait pour la science, la popularisation de la science et ils ont organisé ces deux instituts en Paris et à Varsovie, mais ce qui l'intéresse, c'est parce que leur vie est devenue un idéal peut-être pour les autres. Est-ce qu'il y a eu des filles qui ont voulu les suivre et elles-mêmes, est-ce qu'elles ont aidé ensuite quelques femmes à devenir des scientifiques? Oui, pour la partie à Varsovie, je ne sais pas très bien, mais pour la partie à Paris, oui, elle a accueilli autant de femmes que d'hommes, et de partout, de plusieurs pays possibles, de Pologne, Marie Curie a constamment aidé les carrières des femmes scientifiques. Значит, чтобы ответить так коротко, то, что касается Брони, мне меньше известно, но Мари Кюри была очень активна и оказывала большую помощь, и в первую очередь женщинам, которые хотели, чтобы у них сложилась научная карьера, поэтому она принимала многих и по мере сил помогала им. Merci beaucoup, Наташа, большое спасибо. И я только хочу объявить, что завтра есть продолжение наших встреч. Вот здесь с нами есть актриса Валентина Сизаненко, которая завтра прочитает пьесу польского драматурга Артура Павыги «В лучах», как раз на основе переписки Марии Складовской-Кюри. А до этого еще будет фильм тоже о Марии Складовской. Все в Большом зале завтра. В 6:30 начало фильм, в 8:30
читка пьесы, но как раз в исполнении Валентины. Спасибо. Книга в лучах. Которая завтра будет? Это... фильм «Le Dernier». А, мадам Кюри. Ah oui, ok, d'accord. D'accord. Merci à vous. И на завтра, и на другие наши мероприятия. Non, bien sûr. На самом деле очень если они вот знаете, факт, это не факт, это обед двух А, кстати, да, наука, контакт ваш это можно стало тоже? что-то как вот религия. И они вот действительно как великие, это женщины из Восточной Европы, славянка, вот такой. Ну это вообще-то так вообще-то полякам не безумно, как а у них какая-то вообще невероятная история. И они вот, я почему, они действительно вот как-то вот помогали вот женщинам, да, вот в Польше, во Франции, вот есть какие-то вот, ну, такие, как они, вот женщины, которые добились.